Поменять эту картину, поменять этот исход. Времена менялись, а сменяли времена. Но до талаба мы верили, что это временно. А не так все просто. Жизнь завалила меня кучами вопросов. И через гримерку пропускались эти лица. Моя доброта стала моей уже гробницей. Под ногами лед, холод, будто бы стал для своим. Я забыл тепло, я холодным выпускаю дым. Безэмоциональное лицо, будучи молодым. Понял то, что не всегда родной может быть родным. Понял ценности, которых я не видел раньше. Я поставил себе цели, до нее надо ебашить. И никак иначе. Меня время сделало таким. Сколько бы мне не было, погиб, будучи молодым. Не сделаешь, блядь, ради искусства. Господи, зачем я сюда залез, блин? Лужи на асфальте рисовали небосвет мне. Я давно убит, но все зовут это болезнью. Я мечтал о том, чтобы взлететь и вмиг исчезнуть там. Но мне сердце шепчет не терять надежду. Не-не-не, забыл еще одну локацию. Блин, ну это только пацаны поймут эти локации. Ну хотя, ну не знаю. В общем, вот здесь вот раньше была стройка заброшенная. Сколько лет она стояла? Я вот даже не, я думал, она до сих пор стоит. Вот ее снесли, короче, там что-то построили. Судя по планировке, там по бетонным плитам строили какое-то учебное учреждение. Вот. Сейчас здесь ничего нету, короче. Какие-то трактора работают, видно, недавно занялись этим делом. Вот здесь эта улица, я помню. Бля. Здесь у меня, кстати, одноклассница жила. А вот. Ну что, давайте тогда проедем, посмотрим этот новый микрорайон Минск-Мир. Кстати, вот старый, оставили старый вход в аэропорт. Понимаю, его оставили как культурное наследие такое. В общем, все тут разрушили, а вот сам вот этот вот вход в аэропорт, как бы вот этот зал ожидания, или как он правильно называется, не знаю, в аэропорту. Как он называется? Не вокзал, ну, в общем, не важно. Его вот оставили, мы сейчас с задней стороны, получается, мы как будто по взлетной валим. По взлетной полосе. Вот видите, там все застроили. Тут я вообще даже, я не знаю, как домой доехать. Тут, короче, круговое движение, походу. Я, короче, уже заблудился, если честно. Так. Походу, правильно. Хер его знает. Блин, я, короче, тут не там свернул, или я, короче, второй круг уже наяриваю, поэтому... О, опять здесь был. Пиздец нахуй, блядь! Уже второй круг наяриваю по этому кругу. Короче, тут... Бля, если не знаешь, надо смотреть на знаки хотя бы. Хоть на зеленый успел, а то хорошо. Бля, здесь я могу не успеть, но надо успеть, надо. Бля, проебал опять, не. Здесь направо нам надо. Вот. Всего хорошего. Получается. Аэропорта. Вот. Ну а тут уже вот опять наш старенький район. Ну не наш район, но наш старый Минск.
Гостиница вот это была раньше, Аэрофлот называлась. Сейчас вообще не знаю, что здесь. Ну как бы. Я, Витя, как-то снимал здесь вот, но он не понимает, где это и что это. Блин, как это объяснить ему? Мы на Институт культуры ездили сюда. Брилевская, Короткевича, блин. Нихуя не понял. Ну, очень интересно. Я, короче, решил, если уже ползать, то ползать везде. Не все же в Минске остались жить. Короче, доползался. Вот сейчас покажу, куда я приехал. Сейчас. Приколдес. Не, ну прикольно, да? О. Немножко отступим от Курасов. Ох, ничего себе здесь эхо. О! Немножко отступим от Курасовщины. Проезжал мимо, решил вам заснять. Не все же в Минске остались жить. И мало кто знает, что вот эта вот красота находится в Минске. Дом. Ничего страшного. Хотя как бы, ну, нихуя себе. О, привет! О, привет! В итоге меня признают невменяемым, но эти строки заставят обратить внимание на нудные пробки, унылые здания, убитые дороги и мое домашнее задание. Еще давным-давно я пообещал себе выпустить свой альбом, и вот уже второй, и по-любому будет третий. Вы уж поверьте, я еще успею надоесть вам на этой планете. Как бы я ни пытался, я никогда бы не смог записать и выпустить второй город дорог. Кто знает, поймет то, о чем речь идет, остальное не ебет. Так вот, салют, народ, как настроение? Че у вас там по теме? Прошло время, пусть немного, но тем не менее. На самом деле все гораздо сложнее, и, к сожалению, все рано или поздно взрослеют. Теперь я реже бываю в метрополитене, не поднимаюсь на любимую крышу даже по воскресеньям. Выступаю с предложением в московской мэрии, а хожу по сцене, ищу свою бутылку Джек Дэниел. Короче, много изменений. Я теперь человек семейный, и все время провожу с ней. Но это редко, когда я бываю в Москве. А так я где-то по стране, качаем города на качелях. Я понятия не имею, кто нас там сменит. Мы нормально отметились и продолжаем движение. И вам, конечно, виднее, кто как стелит. Но я люблю то, что делаю, а делаю я то, что умею. Пойми, я очень дорожу тем, что имею. И эти парни тоже, небо нам поможет. Вряд ли мы когда-нибудь дойдем до цели. Но приятно ловить уважение в глазах прохожих. Больше стафа, меньше табака. Снизу асфальт, сверху облака. Когда-нибудь ты тоже увидишь тупака, но это будет чуть позже. А пока больше стафа, меньше табака. Снизу асфальт, сверху облака. Скоро будет наоборот, ну а пока больше стафа, меньше табака. Surprise, motherfucker. Если бы я бы только мог поменять эту картину, поменять этот исход, что времена менялись, а сменяли времена. Но до талова мы верили, что это времена. А не так все просто. Жизнь завалила меня кучами вопросов, и через гримерку пропускались эти лица. Моя доброта стала моей уже гробницей. Под ногами лед, холод, будто бы стал для своих. Я забыл тепло, я холодный, выпуская дым. Безэмоциональное лицо, будучи молодым, понял то, что не всегда родной может быть родным. Понял ценности, которых я не видел раньше. Я поставил себе цели, до нее надо ебашить, и никак иначе. Меня время сделало таким, сколько бы мне не было, погиб, будучи молодым.
лежи на асфальте, рисовали небо свет мне. Я давно убит, но все зовут это болезнью. Я мечтал о том, чтобы взлететь и вмиг исчезнуть там. Но мне сердце шепчет не терять надежду. А я терял надежду, может оно и к лучшему. Может не стоило себя всем этим мучить. Может это было лишнее, было что-то ненужное. И за собой потери поведу чему-то крупному. Но мне будто не под силу больше идти против ветра. Я готов плыть по течению, мне не нужна победа. В этом умуте бесчестности и лживых слов я бы предпочел с концами оставаться в мире снов. И бесчетное количество запутанных дорог я уверенно шагнул, переступил этот порог. Будто время поджимает, но пока еще не смог. Взять бы где-нибудь несу, чтобы придать себе рывок. И по ветру лепесток бесконечно не летает. Я обычный паренек, что мечтами метит дали. Мама, я же смогу. Ты мне говорила, что я лучше, я не пропаду. Лужи на асфальте рисовали небо свет мне. Я давно убит, но все зовут это болезнью. Я мечтал о том, чтобы взлететь и вмиг исчезнуть там. Мне сердце шепчет не терять надежду. Пиздец нахуй, блядь! Хуйня! 我是хуйня! 我是хуйня! Лужи на асфальте рисовали небо свет мне. Я давно убит, но все зовут это болезнью. Я мечтал о том, чтобы взлететь и вмиг исчезнуть там. Но мне сердце шепчет не терять надежду. Лужи на асфальте рисовали небо свет мне. Я давно убит, но все зовут это болезнью. Я мечтал о том, чтобы взлететь и вмиг исчезнуть там. Но мне сердце шепчет не терять надежду. Всего хорошего!